зовут? Я служитель Северодонецкой церкви, христиан веры Евангельской. Называется церковь Святой Троицы Беляев Виталий Викторович. Дорогие друзья, мы очень благодарны вам, что вы помогли нашим друзьям христианской клиники приехать в наш город. Эта евангелизация в настоящее время очень своевременная и очень эффективная. Раньше мы собирались во дворах, раньше мы встречали людей в парках, раньше мы беседовали где-то на улице, но это становилось все менее и менее эффективно. Этот метод евангелизации показал себя как стопроцентно оправданный. Мы бы очень хотели, чтобы они приехали к нам еще раз, потом еще раз в этом году. И так дальше наше сотрудничество продолжалось. Мы очень благодарны вам, мы воздаем хвалу и благодарность нашему великому Богу да благословит вас обильно Господь Бог. Слава Ему.